Глобус. Этот глобус снова движется, может, выйдя на природу, а? Хочешь, заеду, возьму тебя, давай только без дыма. Думаю, никто не помешает сделать нам это в любой день. Может, сейчас ходим, выпьем кофе или пообедаем, зайдешь домой, я останусь незамеченным. Что у тебя с глазами, малышка? Выше нос, показалось мне иной, не уходи от меня, зачем на стекло? Зачем тебе скандалы, споры, жизнь должна быть спокойна. Не хочу ставить тебя в неловкое положение, из-за чего меняешь и строишь свой образ. Чтобы скрыться от меня, или от моих воображений должна измениться, ведь он тебя бьет, и это разве твое? Моя жизнь строится на фразах, что случилось. Задай себе вопрос, разве что-то изменилось? Жизнь достаточно ценная вещь, чтобы вдохнуть воздух. Не понимаю, почему, всем плевать на детей. Уберу твои ошибки вместе со своими проблемами. Не бойся, если пугаю тебя своими схемами, извинения. Имею большую душу и ругаю рифмами, слова скажу. Любовь, она есть между нами, покажи, если хочешь. Выйти поиграть на зеленой улице, оставить слезы, хватит плакать, улыбнись, а? Девочка с тобой, я проснись, да, представь, как ты нужна мне. Выйти поиграть на зеленой улице, оставить слезы, хватит плакать, улыбнись, а? Девочка с тобой, я проснись, да, представь, как ты нужна мне. Он обещал еще меньше выполненного, хлест на мне еще немного алкоголя. Маленькая девочка всегда грешит и боится, этот запах трав меня очень манит, это моя доля. У меня есть много друзей, сказать братьев, в общем, семья не понимала, дьявол может забрать моих братьев, ведь он стоит рядом со мной и смотрит за моей ручкой. А мне бы хотелось вернуться в те дни, когда мы пинали мяч, мне кажется, жизнь может быть лучше, но нужно немного времени и пару фраз, но уже не могу ждать. Могу показать тебе путь истины, который принесет радость. Знаю, ты должна быть на высоте, но страшно тебя там отдать. Мне нужен мир, который предлагает мне жизнь, а не то, что я вижу, почему ты просто не можешь выйти поговорить со мной. Мои мечты стать твоим близким человеком. Меня лагает, будто сижу, вижу иной мир, но не спешу. Просто поговори со мной, знаю, что ты вспоминаешь и думаю, ты слышишь. Мне кажется, твоя проблема очень просто решается, стань мама. В моих духовных воображениях прихожу, и ты готовишь мне страстный поцелуй. Не обещай больше, нежели чем ты сделаешь. Смотри, если тебя кто-то обижает, можешь сказать мне, кто-то получит урок. Прошу, не обижайся, я живу, будто ты береза заколдует. Я сок, мне очень важен, я о твоем волосе, голосе. Если ты не веришь, это все правда, мои слова. Мои мысли до сих пор играют о тебе. Буду ждать, пока не узнаю ответа. Я не вижу повода сдаваться, ведь мы будто связаны в бит вместе. Ты мой свет, а я твоя ночь, ты моя темнота, я твой день. Но все наоборот, и никто не может помочь. Мой совет, наполни маленьким счастьем свой дом. А все покажу гениальным, но это всего лишь иллюзия обмана. Живу, как будто выпал на скрытый горизонт вдали густого тумана. Свинчивая скоростью на пустого кармана. Да это дело не в деньгах вообще. Просто проблема в нас. Мы безразличны друг другу, группа действует сообща, иначе мы умрем, один никогда не вывезет. Но он может нормально сделать круги на этой реке. На самом деле, вижу вас вместе, вы прекрасная пара. Пара.